Бать, пацанов, дохуя его. Привет. Привет, с днем рождения. Спасибо. Как дела? Нормально. Бать, со всеми не поздороваешься. Здорово. Привет. Здорово. Привет. День рождения, Спасибо. Спасибо. Спасибо, спасибо. Короче, занимаем целый вагон с пацанами. Что мы в лесу тут собрались топло делать? Не знаю, закладку ищем, понял? Не наход. Да, прикольно. Кочки. Нормальные. Я ж сначала в магазин. Ну, он тяжелый. Приехали на дёрты. Ну, а что? Пиздили на Рейвер.ру. Рейвер.ру. Сори, вот, сейчас будет это. Рейлджем. Я беспечно что-нибудь придумал. Рига Милсфакер. Засейвился, чего? Бля, первый упал. Бля. Да, бля. Антон Литвин с Трёхой Черкашенко. Спасибо. Так, первый спот у нас взял Антоха Литвин. Хорош. Рейлджем или на большом вылете? Рейлджем на большом вылете. О, это... Вот тут отставим перила вниз. Вот сюда, может, поставим перила? Вниз. Чтобы правда вылетать на перила? Или давайте в скат поставим перила. Вера, братик, с днем рождения тебя. Всего тебе наилучшего. Фарту массе, чтоб на бутылки мусорские не садился, ебать. Чтоб в катании был прогресс и с Настюхой счастье. Давай, Народ, давайте подвинемся в сторону, подвинемся отсюда, уберем байки.
домой. Присел на крюк. Держи, бро. Так, Рейл Джем взял Герман. Красавчик. С днем рождения. Кстати, А давайте вот все тебе дал. похлопаем. Герман Юха. Спасибо. Хорош. Что, теперь Ну что, переходим на большой стол. Мужицкий большой дёрт, да? Да, короче, все, прыгаем кто эту хочет кочку, трюки на большом споте. закрываем по-всячески. футболку УРД. Анбокс. Так, Именинника ну что, мене. ребята, короче, как Там написано «ты пидор». открываем, короче, Нихуя просто белое. Я думал написано «ты пидор». дальше УРД. танцуем, делаем костры. Блядь, надо было написать «ты пидор», ебать. Было бы на день рождения заявись. Мы ему этикетки переклеили. На большом Кочке, вылете. кочке. На кочке Владик забирает шапку. Много классных Красава. трюков. Старался от души. Да, все в скат. Стараюсь Ну, не уже все шапочкой добрал, маха в ну этом ничего, году. да. Ладно, можете изругаться над ним, Называется если у вас «Покуси на колесе». хватит силы, фантазии для того, чтобы что-то с ним сделать. Кто пролетит внутрь колеса без байка, но подъедет на байке, типа? Блять, типа через руль. У тебя не был достаточный скилл. Безняк завещал 100 баксов, что через колесо. Колесо фортуны. Подождите. Я устал немного уже вас снимать, но это... Воу! Чесно номинований. Все, спорт закончился, теперь идем кушать и выпивать.
Как здорово все начиналось. Блядь! Мечта, пионерский задор. Забавы и игры, отличные дети и первый наш летний костер. Собрались в одном святом месте романтиков разных мастей. Напиться, влюбиться, подраться успели за 8 дней. Кто? Шикарные дети, отличные дети, хорошие дети, так себе дети, пошли вы все дети. Это закон природы, дети, уроды! Такой вот закон природы, все дети уроды! Хотелось большой и чистой, хотелось верить в добро, но все опустилось так низко, и вышло все наоборот. Глаза зажигались соблазном, а кровь горячится вином. С тобой мы разные люди, и сходимся только в одном. Так в чем? Шикарные дети, отличные дети, хорошие дети, так себе дети, пошли вы все дети. Это закон природы, дети, уроды! Такой вот закон природы, все дети уроды! Спросите же нас беспристрастно, зачем мы катались сюда? Ответим от чистого сердца, искали, мол, радость труда. Ехала в Нью-Йорк! Это закон природы, дети, уроды! Такой вот закон природы, все дети уроды!